Сегодня с Петькой мы будем делать дакотский костер. Этот костер интересен тем, что он находится под землей. И это означает, что у него есть несколько преимуществ. Например, его не видно издалека, он долго держит тепло и дает довольно горячие угли. Сложность дакотского костра заключается в том, что его трудно и долго сооружать, поскольку для этого нужно делать ямы. Также его трудно разжечь, поскольку это приходится делать фактически под землей. Для того, чтобы избежать этих трудностей, мы решили сделать обычный костер. И для этого сначала мы решили заготовить несколько дров. Я выбрал самый простой способ разжигания костра – сложить небольшой шалаш. А для того, чтобы поджечь этот шалаш, я сделал вот такую лучину из небольшого куска дерева. Разрезав ее на несколько маленьких частей, ее было довольно легко поджечь. В это время Петька делал яму для того, чтобы соорудить дакотский костер. Поскольку мы изначально не хотели брать с собой лопату, чтобы не тащить лишнее, то яму просто прорубили топором. И топором же мы ее выкопали. Смотрите, какая она получилась ровная, аккуратная и замечательная. Правда, эта яма не очень глубокая. И если вы делаете дакотский костер по-настоящему, то, конечно, лучше рыть яму гораздо глубже, сантиметров на 30 на 40. Но поскольку у нас не было задачи останавливаться надолго, и нужно было просто отработать технику создания дакотского костра, мы ограничились вот такой небольшой ямкой. Лес в это время довольно влажный, и дрова не очень хорошо горят. Точнее, они не дают хорошее пламя и не дают хорошее тепло. Для того, чтобы исправить эту ситуацию, я напилил несколько бревен, соорудил небольшую импровизированную дровницу и в течение часа просушил дрова, чтобы они давали хорошее тепло, и можно было приготовить нашу любимую индейку. Посмотрите, какая она получилась замечательная. Она также служит теплоотводом, и около нее хорошо греться. Итак, наша яма готова. Осталось соорудить туннель, по которому будет идти воздух к нашему костру. Все дело в том, что кислород в костре в основном нужен около основания, там, где горят угли. И если просто вырыть ямку и положить туда угли, то они довольно быстро потухнут, поскольку сверху будет недостаточно кислорода для горения углей внизу. Теперь, когда наше сооружение полностью готово, я просто переложу угли из этого костра в наш дакотский костер. Углей не очень много, и у меня защитные перчатки, поэтому было совершенно несложно переложить их. Итак, костер готов. Пришло время открыть нашу любимую индейку и приготовить ее в нашей импровизированной сковородке из фольги. Посмотрите, как Джек хочет индейку. Он обожает ее. Теперь мы сделаем некое подобие плиты. Положим эти свежие сырые ветки, которые медленно горят. На них сверху положим нашу сковородку. Внутри фольги, как вы догадались, уже находится наша индейка. А пока мы ждем ее приготовления, можно попить чайку и отдохнуть.
Индейка готова. Петька обожает кетчуп. Он настаивал на том, чтобы взять с собой побольше кетчупа и хорошенько приправить им индейку. Заметили? Он пытался нарисовать смайл, и вроде даже получилось. Посмотрите, какой он довольный. Индейка готова. Теперь можно посидеть около костра, погреться и поесть индейку. Должен отметить, что дакотский костер имеет смысл сооружать тогда, когда вы останавливаетесь в лагере на 2-3 дня. Когда вам нужно, чтобы у вас долго были угли, чтобы было удобно готовить. И, конечно, основным преимуществом дакотского костра является то, что его не видно издалека. Поэтому, если по каким-то причинам вам требуется, чтобы вы были незаметными, то этот костер идеально подойдет для приготовления пищи. Ну все, теперь мы поели. Джек тоже что-то подъедает. Это были остатки индейки. По пути домой мы встретили несколько собак, с которыми Джек с удовольствием поиграл. Сегодня у него прекрасный день. Он покушал немножко индейки и поиграл с этими прекрасными собачками. А вам хорошего дня, подписывайтесь на канал. И если хотите научиться разводить костры и строить шалаши, то добро пожаловать в лагерь «Первый отряд».